Депутаты Верховной Рады с трудом смотрят телевизор, так как они по привычке на пульте от телевизора постоянно нажимают все кнопки. Так незатейливо я подвел вас к нашей следующей рубрике «Житеви истории вид Магарача». Эпиграф. А сорочка мамина била-била. Приходили с тайдом два дебила. Сейчас у арабских шейфов есть такая традиция покупать футбольные клубы. Наши аграрии... Плеяда фермеров года решили не отставать от этой традиции. Итак, представьте, обыкновенный украинский фермер решил купить тернопольскую Ниву. Бегаем там все, я, я зараз прийду. Добрый день. Добрый день, мужчина! Добрый день! Петро Кнур, власник ОАО «Свиньи рулять». Я що тут приїхав до вас, я, як ви розумієте, дуже багата людина. Хочу купити ваш футбольний клуб Нива Тернопіль. Я зрозумів. Я, я вже навіть бачу наше завдання. Даже з другої ліги виходимо в першу, з першої виходимо в вищу, рвемо Динамо, «Металіст», Шахтер, Дніпро, Виходимо в лігу чемпіонів, там розриваємо розриваємо Мілан, розриваємо Барселону, а там вже фінал. Ні ні ні, ні, ні ні Чекай. Слухай, треба в суботу до мене приїхати. Чого? Треба допомогти бульбу викопати. А, то ми теж вміємо. 20, 20. Эпиграф. Страждання. Чому так гірко плакала вона, Не влазило обличчя у долоні? Все вы знаете, что этим летом была Олимпиада в Лондоне. Давайте на некоторое время туда перенесемся и представим, что сейчас проходит финальный забег, марафон. Итак, дамы и господа, я с радостью представляю вам людей, которые будут бороться за золото, серебро и бронзу. Итак, первый атлет, чемпион Соединенных Штатов Америки, Дункан Маклауд. Следующий атлет из Великобритании Биг Бен Биг Бенович. И украинский атлет, чемпион 4 по 100 не закусывая, человек, который хрестным ходом пришел первым, Петро Кнут. Итак, мы видим, спортсмены готовы на старт. Внимание! Марш! Епіграф. Страждання. Чому мене копають хлопці? Чому з мене ржуть всі, як коні? Чому я не гріюсь на сонці? Тому що я бик на районі. Следующая жизненная история была действительно случай в магазине. Добрый день. Здравствуйте. Так, э, треба так швиденько продукты купить. Mm угу. Так, что у вас тут? Ого. А мне то салатика, дайте то салатик с майонезом. Вы знаете, я бы не рекомендовал. Чего? Он, он, старый, просроченный. Завтра будет свеженький. Может, вы завтра зайдете? Да нормально, давай. давай да он давай. уже с душком. Да, да, нормально, с душком. Классно, еда моя пахнутая, А да. как да. ты хотел? Все, давай. Хорошо. Хорошо. Что-то еще? Значит, давай. О, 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 давай сюда. Сыр, сыр Рокфор. Вот зеленая плесень такая. Давай. Это российский. Он настолько старый, что он с нашей, с магазинной плесенью. Не рекомендую. Так кто там разбирается? Давай, все нормально. Давай весь кусок, вот весь кусок давай. Хорошо. С плесенью нормально. Благородная плесень, все. И вот эту а тушенку. Вот а тушенку давай. очень не рекомендую. Она старше, чем я. Там уже что-то свое живое живет. Ну нормально, живе до живого. Давай, давай, ничего, все нормально. Уверен, давай, да? давай, все, все. Ладно, все хорошо. Четыре банки. Ну, с вас 72 гривны, только мужчина, скажите, зачем вам все это? В тещину в усилие. Треба привитать старенькую.